Ну, прежде хочу всего поздравить вас, хозяев, с победой. Значит, ну, резюмирую, подведя итоги, могу сказать, несчастный тот тренер, который э, работает в момент перестройки. Это касается и нас, и вас. Поэтому нам тяжело, и вам тяжело. но очень много молодых футболистов, которые кивают головой, когда им объясняешь, и тут же делают глупейшие ошибки. Мне кажется, если команда 25 раз попадает в нейры за игру, это значит, 25 атак она срывает своих. И тут не надо очень большое мастерства соперника, чтобы обыграть такую команду. Что касается сегодня по игре, то ну, уже, на мой взгляд, по моему мнению, равная игра может быть небольшим преимуществом в нашем первом тайме. И преимуществом небольшим в начале второго тайма хозяин. хозяев. Концовка была за нами, но это недостаточно те три-четыре момента, которые у нас были, нужно реализовать. И мы недовольны своей молодежью, потому что а, так безглядно выходить на замену. Мы понимаем, 19 лет, это очень ранний возраст для профессионала, но тем не менее. Ну, центр, у Центра на земля, почему не играет? Два более. И он сейчас на обследовании, а не только у вот центра, да, а а он как команда у нас. Это чувствовалось, конечно, что его Замене сегодня был самый старший 21 год. Вы представляете, как его могу выпускать, а у него все в голове мешается и все. Выходит и забыл, как его фамилия. Команда ваша дальше будет играть. Финансовое положение, что там тяжелое? Ну, будем стараться, но пока у нас тишина полный щит. Мы ничего не зарплаты, ничего не видели еще. Стараемся